Якщо ви хотите так пожисткачу по бізнесу, зараз я прям скажу, Чтобы 43, ти не думала, що треба ну, уже Вже я можу не зарабатывать. Проблеми, про які ти говорила на українському ринку. Вони сто тут у американських жінок не спрацюють. Значить, мы по-другому не понимали. Перестанете бояться, бояться, что вы потеряете работу, или прийде война, и вы потеряете uh -huh. свой бизнес. Когда-то я мечтала, естественно, о том, чтобы научиться зарабатывать миллион долларов в год. И я достигла этой цели. Сьогодні в Сан-Франциско ми приїхали до Світлани Керімової. Давайте будемо з нею знайомитися. Світлана Кірімова підприємиця, родом з Одеси 43 роки. Засновниця та CEO освітньої платформи Вумененсайди навчають тому, як бути шикарною жінкою. Рік тому вона переїхала до США і з нуля почала займатися венчурним бізнесом. Її українська компанія також в стані трансформації. Про бізнес, гроші воєнну Одесу та нове життя в Штатах. Ми поговорили зі Світланою, прогулюючись Стенфордським університетом. 22-й год вторгнення, что сталося с твоим бизнесом что сталося там с доходами с твоим профитом наскільки скоротилася выручка не знаю ну у меня не было прибыли Взагалі. я не зарабатывала Взагалі. да то есть первое чего мы начали мы начали с того что ребята бросайте все занимайтесь своими семьями там кто выезжал кто, mm -hmm. наоборот, оставался, кто переезжал просто из городов в деревни mm -hmm. и так далее. Mm -hmm. И получается, я сказала ну, команде, думайте о своей безопасности, бросайте все, я буду работать сама. Mm -hmm. Потому что я была на Бали. Mm -hmm. Мой муж был со мной на Бали. Mm -hmm. У нас как раз был годовщина наших отношений. Со скольки роков? 16. Uh -huh. И у него билеты обратно в Украину были, прикинь, на 24 февраля. Yeah, и ладно. мы едем в такси в аэропорт и он говорит, малыш, началась война. Угу. И он полетел. Два дня он еле добрался до Одессы, потому что это от меня лечили. А в поехал? Ну, потому что он считает, что он должен быть там. Я тоже угу. должна быть там. Угу. Я... Угу. И там каждый год, угу. несмотря ни на что. И он улетел, угу. я работала, и, в принципе, я отказалась от прибыли, от бизнеса. Угу. И у нас была с командой одна договоренность. Давайте вы заработаете просто себе на зарплату. Ага. А я пока буду думать, что делать дальше. Угу. Мы сильно пострадали. Але як ви вирулили? і чи вирулили? Хто зараз займається бізнесом? Повністю помінялась бізнес модель в онлайн. Ви вийшли? Ми і так онлайн Виходить, угу. перший раз сильно змінився бізнес в 20-му угу. году, коли був коронавірус. Угу. Закрився весь офлайн. Ми йшли угу. повністю в онлайн. Сейчас у нас платформа «Лучший женский університет по підписці. І ми збираємо, об'єднуємо лучших експертів. и предоставляем их программы и консультации по подписке на uh -huh. платформу. То есть, грубо говоря, вы поступаете в университет, выбираете себе на год любые программы uh -huh. в зависимости от того, что вам нужно в жизни прокачать и улучшить. И, в принципе, сейчас эта модель работает, uh -huh. но это не то, что я могу масштабировать, либо развивать. І кроста не буде, то есть, на американський ринок з цією моделлю я не вийду. А чого американським жінкам буде не цікаво, у них немає таких проблем психологічних, як у наших жінок. Хорошо, якщо ви хочете так пожисткачу по бізнесу, зараз я прям скажу давай. Давай <сум> смотри вийти на американський ринок і бути успішним угу. практически не без денег инвестора. Любой малый и средний бизнес почти до 50% платит налогов. Uh -huh. Второе это зарплаты сотрудников космические, налоги по до 50% особенно в Калифорнии uh -huh. и реклама. Uh -huh. То есть грубо говоря стоимость рекламы, стоимость лида, заявки, она настолько космическая, что тебе смасштабировать свой бизнес, сделать себе здесь классный старт Тобі потрібні інвестиції, тебе потрібні дітей інвесторів. Це uh -huh. називається якраз венчурний ринок. Uh -huh. Когда инвестор инвестирует, і стартап росте 100%. Ті проблеми, про які ти говорила на українському ринку, вони 100% тут у американських жінок не спрацюють. Звісно, Чи я... щось. Все... Я... Я... Чим відрізняються? Все одинаково. Все, это же самое? Все одинаково. Измены, депрессии, апатии, вес, проблемы с детьми. Психология и сексология работают одинаково на любую культуру и на любой менталитет. Да, есть нюансы. Ну, их 20% из 100. И мы, конечно, уже два года изучаем американский рынок. У нас уже есть 100 студенток а в, в университете нашем, в Women's У нас есть англоязычное приложение-платформы. И мы уже давно обучаем, у нас 100 студенток есть, которые проходят курс искусства наслаждения со своими мужьями, потому что он для мужчин да, и для женщин. Хорошо. Вопрос в другом, вопрос в том, что я не хочу заниматься таким низкоприбыльным, тяжелым бизнесом. Я делаю стартап, который будет, людям не будут даже знать, кто владелец этого приложения. Понимаешь разницу в бизнесе? То есть я буду свободна, mm -hmm. я буду делать так, чтобы у меня было лучшее приложение для женщин, инновация в образовании, но при этом независимо от меня. То є ніхто, мені не нужно бути здесь мільйоном підписників в Ютубі в інстаграмі, щоб продвігати свій бізнес, як у нас. Я просто знаєш, намагалася з'ясувати, скільки ти заробляєш. Я розумію, що в тебе там ребрендінг від Федорова, і здається, ну там він не дешево коштує. Я бачу, яка в тебе картинка в інстаграмі, але ніколи не розуміла, скільки ти заробляєш приблизно, хоча б в найкращий час. Смотри, у меня когда-то, когда мне было 25 лет mm -hmm. и родился Влад, mm -hmm. я осталась одна с двумя детьми. Yeah. С минус 500 тысяч долларов долгов перед банками, которые я попала в mm -hmm. великий экономический кризис 2008 года, как ты понимаешь. Mm -hmm. И я 25 лет, минус 500 тысяч и двое детей. Mm -hmm. И когда-то я мечтала, естественно, о том, чтобы научиться зарабатывать миллион долларов в год. И я достигла этой цели. Я не зарабатываю сейчас миллион долларов в год, потому что война, потому что я начинаю все сначала mm -hmm. другое, mm -hmm. потому что я стартап и так далее. Но меня это уже не парит, потому что тогда, когда я э, училась зарабатывать деньги, строила свой бизнес 16 лет, я инвестировала. Mm -hmm. У меня есть капитал, mm -hmm. я получаю пассивный доход. И этому сейчас учу своих женщин. Понимаешь, чтобы 43 ты не думала о том, надо зарабатывать. Ну, уже мне, я могу не зарабатывать. У меня уже есть пассивный доход, который обеспечивает мне мою, мою жизнь. Понимаешь? Угу. То есть мне никто это, блин, не объяснял тогда. Я просто как-то интуитивно к этому шла сама. Но зато я теперь могу помочь другим женщинам, да. и их миллионы да, потому что у нас даже на YouTube-канале 62 миллиона просмотров. То есть эту идею услышали уже 62 миллиона раз или 62 миллиона женщин. Они услышали, что вы зарабатываете, делаете то, что любите, учитесь зарабатывать, рискуйте, работаете, сотрудник вы или, или предприниматель, пофиг. Самое главное, помните, что ваша задача – это зарабатывать, хорошо жить и при этом откладывать капитал, и при этом инвестировать. Понимаешь? Потому что только имея капитал и пассивный доход, вы будете чувствовать себя богатым человеком и перестанете бояться, что вы потеряете работу или придет война, и вы потеряете mm -hmm. свой бизнес. Я поддерживаю вообще всех предпринимателей, класс. всех, кто начинает. Я проделала кучу бесплатной рекламы. За все время войны мы поддерживаем украинские бренды, mm -hmm. украинских предпринимателей. Я помогаю всем, кто сюда приезжает, консультируем стартапы, кто делает, инвестируем в стартапы украинские. А mm -hmm. богато тут украинцы в Стэнфорте? Да, в, в Пало-Альто, вообще в Кремниевой <свят> долине. Это белки аккуратно, они иногда падают. Они иногда падают. Много украинцев, uh -huh. очень сильное украинское комьюнити, uh -huh. и самое интересное, что отсюда в Украину идет очень много денег. Здесь очень сильно помогают и очень сильно а... и один одному да помогают. Потому что здесь вообще да. много денег. Смотрите, Кремниевая долина – это вообще здесь больше всего денег. Здесь все инновационные компании, вот все мировые лидеры компании, самые дорогие компании мира. Они все здесь находят. Представь себе, какое количество здесь сотрудников как, с высокими зарплатами и все поддерживают Украину. Я в свою очередь, я каждый день меня встречают, говорят, как в Одессе. Все, кто меня Класс. здесь знает, вид, как в Одессе. Я им говорю, опять целую ночь были тревоги. Моя мама сидела целую ночь в убежище угу. или там говорю, у нас прилет, шесть человек погибло. Они говорят, что до сих пор? Что? Мы думали, что все уже закончилось, что до сих пор ни хрена себе. То есть, ну, грубо говоря, вот этим мы каждый раз рассказываем через свою жизнь, через жизни наших близких. Когда мы живем за границей, все вы, вы рассказываете людям, которые не имеют отношения к Украине, вы им рассказываете и показываете, что она, она есть, есть проблема, ее надо решать. И я всех благодарю за поддержку. Каждый раз, когда меня спрашивают про Украину, говорю... Спасибо за вашу, за саппорт Украины. Петрой, да. Спасибо за вашу поддержку. Боже, как нас поддерживает весь мир. Спасибо вам за поддержку. Людям нужно это признание. Они должны угу. понимать, даже если они нас не поддерживали, угу. после того, как я сказала, понимаешь, у них вот эта совесть их угу. заставляет угу. пойти Промоушен и такие, продонатить что-то. Угу. Поэтому мы здесь, и вы везде в своих странах делаете много. Просто делайте это с любовью и радостью, а не со страданием, угу. не жить. Сколько это будет длиться? Сколько будет? вы будете не жить? Угу. Это нечестно. Если мы будем с вами сильные, мы сильнее сможем помогать. Никому не выгодно, если вы загнетесь. А самое главное, вам никто не поможет, если вы загнетесь. Поэтому это... Это предпринимателей принцип. Вот если вы читали Атлант расправил плечи да, когда-то, да, вы должны понимать этот принцип. Вы должны беречь себя, жить полную жизнь, потому что если загнетесь вы, вокруг вас загнутся десятки и сотни людей. Что не так, кто будет э, думать о моих детях и моих родителях, если я Лягу тут, присыплю землей и буду подыхать. Как у меня болит душа за Украину. Uh -huh. У меня любовь действенная. Я люблю свою страну. Я ей помогаю. Помогаю тем, что я живу, зарабатываю, даю зарабатывать другим. Свет, а еще когда коли... ты была в Одессе, как она изменилась? Ты приехала в то место, как ты знаешь с детства? Или это было другое место? Я тебе хочу сказать, конечно, я, не... я как предприниматель и как я, как я, в принципе, сама по себе, я не могу видеть упадок, разрушение и деградацию. Mm -hmm. Понятно, что когда я приехала в Одессу, везде по улицам нашего прекрасного города, лучшего города в мире, стоят генераторы, везде воняют бензином, а грохот от этих генераторов. Ты ну, Этим летом. Uh -huh. в, в августе да, уехала. И когда ты идешь по Одессе и видишь, ну это уродство, согласна? Света просто нет. И везде стоят эти генераторы, пахнет бензином, грохот такой. Дальше. У предпринимателей нет денег. Они не улучшают свои ресторанчики и кафешечки, которые украшали город. А аппараты. оно все портится, угу. деградирует, все экономят на форме там, сотрудников. На... Понимаешь? Оно все равно как будто качество такое разрушение. Ты видишь разрушение? Сердце плачет, потому что «я предприниматель, я вообще не могу видеть» деградацию. Я могу видеть только развитие. Но все всегда заканчивается хорошо. Угу. Все будет хорошо. Я уверена, что у Одессы были и Украины, были времена и похуже. Была Вторая мировая война. Был кризис 2008 года, когда я помню, что происходило со всеми, потому что я тогда начинала свой бизнес, я поднималась, а все вокруг падали и умирали. Я угу. вообще не понимала, что происходит. Был ковид, когда точно так же предприниматели выживали, и все портилось, деградировало. Все будет хорошо. Мы должны пройти через дно. Без тьмы не бывает света. Поэтому я понимаю, что я увидела в Одессе. Я со своей точкой зрения. Uh -huh. Я приехала, увидела в Одессе фантастически сумасшедших людей, которые продолжают работать, жить, любить, рожать, шутить. Ты чула, это про шахедную сторону продавил квартиру, не шахедная сторона. Да, а я английский. все, я все эти шутки такие. слышу. Я отработала, пока была в Одессе, я выступала перед всеми клубами предпринимателей, чтобы людей вдохновить, угу. сказать, как мы ими восхищаемся, что они продолжают делать бизнес, несмотря ни на что. Но я просто знаю, что все будет хорошо. И если нам дано такое испытание в нашей, в нашей жизни, значит, мы можем это пройти. Никогда Отец-Творец не дает испытаний, которые вы не можете пройти. Где нахрен ваша элементарная вера? Почему вы настолько не доверяете всему происходящему? Неужели Отец-Творец хочет, чтобы его дети страдали? Нет. Но иногда, чтобы вы пришли к тому, к чему вы должны были прийти, вас нужно немножко в духовке, никто не хочет сжечь пирог. Но для того, чтобы пирог приготовить, его нужно поставить в какую-то экстремальную температуру. Просто, когда дети, от вся творца берут в руки зброю и приходят стрелять, он не может зайти из небес и сказать, дитки, покладите. Он знает, что мы с этим справимся. Он видит всю несправедливость, но без тьмы не бывает света. Значит, значит так, значит мы по-другому не понимали. Людей будет триггерить разные вещи, а я обычно не оставляю равнодушные. То есть меня или обожают, либо ненавидят, поэтому понимаю, что комментарии будут разные. Если вам полегчает от этого, можете писать любые гадости. Обовязково пишите, обовязково. Все, что не я взагалі дуже люблю критику. Я нет. Не? Нет, в моем мире этого нет. У меня нет человека, нет проблем. Такое mm -hmm. mm -hmm. еще, И поддерживайте начинание этой прекрасной девушки. Ставьте под байечки. Клац-клац-клац.